Четверку, блядь, Лена есть. Давай, Паша, работаем! Мы стоим, просто стоим! Эдер, Гуля, внимательно. Лево, лево. Хорош. Сань, Сань. Сань, ничего, развернись к воротам, сыграй. Не надо сидеть. Эдер смотрит, Паш, бой. Лево. Кидай. Хорош, Сань. Умница, умница, Сань. Все, твой с мячом, Сань. Смотрим передачу в центр. Саш, ну что не выстрелил? Браво! Центр развернулся на центр. Еще есть. Давай прессуем, кому-то план. Лево! Блядь, Сань, не надо, пошел. Выше! Право, Да, не дай край, не дай край. Отдавливайте, чуть вперед. Паша, ты вперед, не можешь. Один сзади, все. Вот. Хорош! Будь внимательней, завязывай. Выходи на игрока, Сань. Хорош! Давай! Не бойся! Ребят, давайте, 10 секунд, смотрим удар. Гол забил Терек Сергей, команда ХПЛ, счет 2-0. Нет, не за вас. Они за нашу команду. За нашу команду от Паши. Да почти, я то подменить, то заменить, то на 5 минут раньше, то 2 игры подряд играть.
Давайте, ребят! Центр смотрим. Хорош, Паш, хорош. Давай, ты таким образом, через центр. О, шикарно. Подождешь меня? Край! Вот край, не так! Давай, Паша, ты можешь. Леша, здорово. Скажи, пожалуйста, у тебя есть подзарядка на Samsung? Для телефона. Чего ты сидишь тогда? Назад, Николай, спиной! Спиной! Сергей Иванович, я буду бегу. Если бы боролся, это боролся, а когда вот дальше я. Стань тоже в створ ворот. Пять раз. Назад молодочек еще. Теперь можно. Играй. Одного держать собирай. Головой. Не бойся, Никит, просто не ворот. Связка стреляй, мяч контролируй. Не толкаемся.
Назад, возвращай. Леш, бросай, пошли. Аут. Еще шаг назад один. Один, там ты хоть раз ударишь, Сань. Как ты бьешь, Право, право смотришь, право! Вон, на бровке! Встречайте, встречайте! Давайте не оставляйте игроков. Не атакуйте. Так наш мяч, товарищ судья. Наш мяч, он касается зеленый. Надо чуть-чуть внимательнее. Давай. Сопнитесь, пацаны, сопнитесь. Рядом смотрим. Садись! Не пали. Туда! Возьми его за спиной оставь. Сам. Бросим пас. Не, оставь. Сам оставайся. Лёша! Играй. Гол забил Ганбаров. Вход команда Хапоэль. Счет 3-1.
Блядь, ворота, другой корней! Право! Дай развернуть! Зажимай, зажимай! Давайте, Право смотрите. Ты пришел меня поддержать? Да, персонально. Ярик на своем! Право, право! Больше! Лево, лево, не даешь стенку! Попроси смену, четвертый! Я думаю, пускай, наверное, вот. Далее, далее!
Если вы ставите другую вороту, ну, Молоточек, назад и вперед. Вот теперь здорово. Раз. Помощь нужна? Да. Играем. Лево, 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 право. Нормально, встречай! Чуть-чуть покатай. Есть, есть, иди! Нет. Пять есть? Пошел, Лоль. Давай, давай, Дим, давай. Вон есть. Еще под тобой, под тобой! Блядь, ну подними его! Ну, посмотри, как борется Ярик. Почему ты так не можешь? Назад, назад! Назад, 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 разворачиваемся! Скажем, мой рог это. К центру! Ближе к нему, ближе к нему. Смотри слева, слева. Лево, лево.
Уля, с ним по центру, Уля! Право смотри! Центр смещается!
Да. Игра окончена со счетом 3-1 в пользу команды Хапоэль.